Привет с вами Сергей Кулики и в этом видео я вам хочу показать как установить э, root права на самсунге или на других устройствах скачиваем root 360 и, и там рекламу нажимаем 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 вот сюда или у вас это работать не будет сначала, когда вы сюда нажмете. Нажимаете сюда, доходит достав Если у вас лицо плачет, у вас рут права не установились. Если поздравляют с рут права, нажимаете много раз сюда. У вас ничего не происходит, просто нажимаем. Потом нажимаем сюда. Если у вас здесь все ок, нажимаем зелененькую галочку и перезагружаем наш телефон. Ну, перезагрузить, не выключить, а перезагрузить. Вот так вот. Сейчас, подожди. Вот. Как и я сейчас сделал Ну, там перезагрузить. Нажимайте на кнопку выключить. Много раз там. Да. Потом вы любую программу скачиваете, которую можно снимать. Я скачал сайт. SI. Просто нажимаем вот сюда. Там можно что угодно сделать. И нажимаете снимать. У меня подключение к интернету есть. Ну, я снимать не буду. Надеюсь, вам это видео понравилось и даже пригодилось. Ну, всем пока-пока-пока.